У нас у полиции есть четкая позиция собирать материалы, криминальные материалы для Гаагского трибунала, для суда, для международных судов, чтобы они дали оценку, что здесь делают войска Российской Федерации. Это прилеты. Там же не Она перекинет твой номер мне. Давай. Ты понял? Ну, ребят, спасибо. Я тебе вообще Не, я, живу в Буче, я живу в Буче. Буче. Мне сосед мой, близкий сосед, звонил, говорил, что русские мародеры вынесли дома все. Ох, все окна вылетели в хате, все на, на балконе все полетело. И посыпалась такая с десятого этажа такая штука. И она прибегла и начала меня, дочка, мама, собирайся. Заби... Я до, до сегодняшнего дня не хотела уезжать из своего города.

<laughs> and when I saw it I, I, I honestly I booked a flight from California and came here as fast as I could it's uh if this isn't the fight of democracy and freedom against autocracy of, of our generation I don't know what is it's very strange to look how to European Union just say oh we don't want to close the sky what the f sorry don't be like a we're a small country to protect to fight with russia with belarus what are you doing it's it's not we protect not only our country we protect all europe